Всем привет! Меня зовут Ира, ты на канале Ирина TW. Сейчас мы будем пранковать людей, точнее я буду подходить и смотреть на них в упор, без единого слова. Но перед тем, как ты насладишься реакцией людей на вот эту странную девушку, я хочу тебе посоветовать канал моего очень хорошего друга Димы. Дима ищет в интернете разные интересные приколы и делает сборки. Если тебе интересно, заходи на его канал, ссылка будет вот здесь вот. А мы начинаем. Ну, поговорите, что ли, ребята? Вы знакомы вообще, нет? Такое чувство, что да. А я что-то не помню. Короче, я въехал. Я, видимо, с ней знаком. Пошли. Не двигайся. Не надо выслать. Она не пойдет. Ну что, девушки, познакомиться хотите? Я сюда. Что-то хотите спросить? Коля. Не знакомы? Я боюсь. Блин. Это был шанс. Господи. Привет. Как минимум. Ну блин, ты чё молчишь? Понимаю. Ну вон, так скажи что-нибудь. Как тебя хоть зовут? Ну. Она приняла обет молчания. Ай. Она будет ходить за тобой до конца дней. Да. Пользовался. Вы ее знаем? Не знаю. А я знаю. Девушка, что с вами? Она в карте проиграла.